Здравствуйте, мои дорогие зрители, гости и подписчики моего канала. В этом ролике я дам вам еще 6 полезных советов и рекомендаций по выращиванию саженцев винограда, укорененных в банке с водой. Основное достоинство этого способа – это простота, но есть некоторые моменты, которые являются определяющими успешность укоренения этим способом. О них я уже рассказывал в своих предыдущих видео, а сегодня я дам вам еще несколько полезных советов и рекомендаций, о которых вы больше нигде не узнаете. Поэтому подписывайтесь на канал, пишите в комментариях ваши вопросы и не жалейте лайков после просмотра. Первое. Очень часто при укоренении в воде на нижней части черенка появляется налет плесени. Страшного в этом ничего нет, но прогрессировать этому явлению давать не стоит. Чтобы избавиться от плесени, я использую перекись водорода из аптеки. Добавляю несколько капель в воду, и больше плесень не появляется. Кроме этого, дополнительно стимулируется корнеобразование. Воду в банке я не меняю, но каждый день проверяю уровень и доливаю по мере испарения до оптимального уровня в 2-3 см. Температура воды в банке должна быть в пределах 22-27 градусов по Цельсию. При этом должно быть естественное или искусственное освещение. Второе. До раскрытия глазков рекомендую по возможности несколько раз в день опрыскивать теплой водой верхнюю часть черенков, а именно верхние глазки, для предупреждения их подсыхания. Третье. Примерно после 14 суток на черенках начинают раскрываться глазки. Постепенно распускаются первые листья и часто появляются цветоносы. В этот период еще может не быть корней, которые запаздывают при укоренении в воде. Вооружившись маникюрными ножницами, нужно аккуратно удалить цветоносы, а также можно прищипнуть верхушку побега, оставив 2-3 листа. Это нужно сделать для замедления роста и перевода сил черенка на корнеобразование. Четвертое. При появлении первых корешков нужно черенок посадить в емкость с грунтом. Грунт должен быть легким, рыхлым и водопроницаемым. В состав грунта рекомендую внести перлит или вермикулит. Емкость для посадки должна быть не менее 1 литра, а лучше 2 литра, так как черенок будет в ней расти на протяжении 2, а то и 3 месяцев до посадки в грунт. Настоятельно не рекомендую использовать для посадки черенков пластиковые одноразовые стаканчики объемом 0,5 литра. Это крайне мало для вегетирующих саженцев. Кроме этого, они неустойчивы и будут постоянно падать при малейшем воздействии. Пятое. Очень важно обеспечить досветку саженцев в течение 12 часов, даже если они стоят недалеко от окна. Это даст возможность вырастить сильные растения, саженцы высокого качества. Шестое. Поливать саженцы нужно редко. Первый обильный полив делаем при посадке черенка в емкость. Второй полив не ранее, чем через 2 недели при условии подсыхания грунта в емкости. Часто при переливе водой саженцы погибают от загнивания черенка и корней. Если было интересно, подписывайтесь на канал и поставьте лайк под видео. Всем большое спасибо за просмотр. Хороших вам урожаев!